Второй удар. Теперь я, да? Значит, такие ты игры любишь, да? Да чего же уютный мирок? Одобряю. Новая игра начинается на закате. Я Зоя. А тебя как зовут? Весело, правда? Как делишки? А вот и я. Я не специально. Честное слово. Жизнь, искра. Раз и погасла. Время перемен. Мы на пороге нового мира. Иду поздороваться! Глаза боятся, а руки делают. Прости. Вот чудило. Разве от магии может быть больно? Не догонишь, не догонишь. Давай поиграем, а? Сыграем в звездочки. Ха! Потрещим! Так говорят, да? Хорошая погодка. Меняю законы мира. Ну что, дружить будем? Не хочешь играть? Заставлю. Должно быть весело. Веселись, говорю. Искры из глаз. Привет, я Зои. Меня зовут Зои. Классно, хочу еще. Улыбочка. Тебя зовут? Эй, а хочешь прикол? Развейся, вдруг завтра конец света. Ой, надо срочно что-нибудь сделать. Да, да, да. Теперь ты водишь. Не хочу взрослеть. Не заставите. А мне больше нравится чатиться. Значит, вот как будем играть. Дурашка. Эй, а что это мы тут делаем? Дай поглажу. Дракон. Фу! Ой, какие мы! Ха! Смотрите, я космический дракон. Это я создал звезды. Апорт! Свяжу и спрячу. Я не говорю, что Люкс плохая, но есть и другие девчонки. Что мне нравится больше? Ты или лунные пряники? Тяжелый выбор. Эй, ты мне вроде как нравишься. Почему? Да потому. Привет, привет, приветики, ну или... Я не говорила, что хочу тебя поцеловать. Пока не говорила. Мне просто надо приглядеться. Розовый ничем не хуже. Люблю девчачьи штучки. Я же девочка. Будешь моей подругой? Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Будем сестрами. Все, теперь мы лучшие подруги.
на двоих. Может, съедим по прянику? Тебе бы еще звездной пыли. О, сейчас поделюсь. Весело, правда? А ты классная. Хочешь секрет? Ты мне нравишься. Прикольно, да? Хочу быть как ты и пряник. Хочу луны и пряник. Так неожиданно. Оп, и лучшие друзья. Мне нравится твоя прическа и шмотки. Миленько. Я просто милая, а ты прекрасна. У меня для тебя подарок. Очаровашка. Ну куда ты? Давай погуляем. У тебя есть парень? Скажи, скажи. Уйди, Дилда. Не с той связалась. Ты вообще знаешь, что нравишься ему? Зря, красавчик. Я не нападаю на тебя, просто выражаю недовольство. Тебя что, в радуге нашли? Пушистик! Сладкие щечки. Милаш. Такой страшненький. Но милый. Так бы и съела. Такая ты булочка. Беги, плюшечка. Пушистик, а такая булка. Заобнимаю до смерти. Голова кружится. Я засыпаю. Ча-ча-ча-ча-ча, а-ча-ча-ча-ча-ча. Ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду. Дракончику пора обратно в замок. Я тебя не забуду. О, это бабочка, бабочка! Я создатель звезд. И вы ему поверили? Что? Нет, почему он не двигается? О, похоже, я заигралась. Теперь меня поцелует? Он же мертвый! Он был милым. Не то чтобы я... О, привет, я Люкс. Я такая высокая, что все парни бегают за мной. Получила? О, во мне говорит зависть. Извини, Люкс. Не люблю блондинок. И Димасию, и магию света, и все, что связано с этой Люкс. Может, ты этого и не заслужила? Прости, Люкс. Шучу, какой прости?
блондиночка! Прости, порой случается и плакать. Пока-пока, но согласись, без блесток было бы не то. Ха-ха, я заслужила лунный пряник! Просто космос! Вроде только познакомились! Все взрослеют и умирают. Так, стоп! Это не понарошку? Пора спатеньки! Не надо было меня бесить! Искры из глаз. Согласись, вышло крутански круто. Эй! Я тут стою! Можете запускать в меня скоростные снаряды! Вдруг попадете, кто знает! Не обязательно взрослеть, если не хочется. Хотя кому как, мне нет. Нет желающих зайти в эту жидкость? Нет? Алло? Мы видим иллюзию реальности, но она на деле не так уж и реальна. Она вокруг и внутри, типа того, и внутри, и вокруг, но сверху нет. Ладно, проехали. Шучу. Или нет? Я вестник перемен. В этом наше предназначение. Не пыльная работенка. Закат и рассвет. Конец. Есть начало. Ребят, грядут космические перемены, а то и Армагеддон, божественный сумрак и т.д. и т.п. Я вас предупредила. О, я тут заведу друзей, новых друзей, крутых друзей, и все будет круто, и пир горой, и куча вкусняшек. О, напечь лунных пряников с шоколадом или с клубникой. О, можно ведь и того, и другого. Сегодня атмосферная рефракция выставляет короткие волны в выгодном свете. А что, когда местные смотрят вверх, они думают, что мы тоже на них смотрим? Не-а. Солнце всходит и заходит. Одна жизнь сменяет другую. Гора забирает все. Меня призвало небо, и я пошла. Было круто? Ну и тут ничего. Пс, эй, не поделишься какой-нибудь тайной? Обещаю не рассказывать всем подряд. Я ни за кем не бегаю. Просто парня ищу. Мы не пытаемся найти смысл там, где его нет. Но донести-то до вас надо. Всегда пожалуйста. Так вот. Есть в природе инь-оны и янь-оны, и они крутятся таким проективным образом, пересекаясь в четвертом измерении. Но измеримые функции нет, просто вжух-вжух-вжух-вжух-вжух! У меня для вас послание, предостережение, знамение, но сначала искорки! Во вселенной есть черные дыры, а в бубликах дырки. Где-то высоко в небе взрываются миллиарды звезд, а вам все равно? Я там была. Прикольно. Все хорошо, Зоя, не переживай. Всякое бывает. Измерения, планеты,
Не получилось здесь, получится там. Придет день, и наступит час, когда я съем шаурму. Идем, бредем, куда глаза глядят, куда глядят они, не знаем. Ну и да ладно. Народ, чума! Вы все крутые! Я даже не знала, что в природе есть мальчики. Теперь мне надо такого, чтоб держал за руку и смотрел в глаза. Симпатичного. Днем светло, ночью темно. Требую красок! Надо заглядывать раз в 1000 лет. Здесь круто! Ну да, не по правилам торгонцев, но все равно задержусь. Наоборот, ночь сменяет день, и небо наводняют звезды. Как красиво! Жаль, ненадолго. Ждем, пождем, не унываем. И что же нравится мальчикам? Время прилив приносит, а потом забирает. Оторвусь по полной, буквально. От земли. Ха, кайфовые измерения. Не смотри божеству в глаза и в уши не лезь. У меня для них послание. Правда, забыла, на каком языке. Хороший мир, хоть бы обошлось без конца света. Хочу играть и болтать с кем-нибудь, кроме себя. Серьезно, я всегда готова выслушать. Око, что ищет безопасную дорогу, слепо. Среди звезд есть место шалостям и скоплением газа. Воняют жуть. Хочу попасть вон туда, туда. Ла-ла-ла-лу-лу-ла-ла-лу. И прыг-прыг, и скок-скок. Чую быть добру, а еще искоркам. Когда случается что-то хорошее, разливается звездный свет. Надо придумать новую игру, без убийств, смертей и вот этого всего. Хитрюга Зои не проигрывает, просто меняет правила. Тут решительно не хватает единорогов. А можно мы уже покинем эту реальность? Эй! Есть тут кто? Кто свободен, не боится проказничать. Что? Вечеринка? О, где? Зачем перемены, чтобы все было тем же, но совсем-совсем другим? Мне все тут так нравится. И зверюшки, и растения тоже. Рассвет и закат едины, и в то же время нет. Я одна, и меня миллионы. Не веришь? Знаете, я бы себе не доверяла. Но нравилась бы точно. Вот и нравлюсь. Сезон за сезоном, день за днем. Все начинается снова. А? Хороший мальчик. Похоже, сейчас будем играть с драконом. Он забавный, но плохо воспитанный. Космические драконы себе на уме, но дрессировка творит чудеса. Привет, Эс! Ты стоишь там, а я тут. Я Зоя. Ладно, просто забудь. Меня. Эш!
Хорошее заклинание. И мне пригодится. Карманов не хватит. Давай еще. Ого-гошеньки, го-го! Пожалуй, спрячу. Что упало-то пропало? Хорошие вещи на дороге не валяются. Ну-ну. Может, пригодится? Тут лежала. Ты ведь не против? Хорошо? Спасибо. О, то, что нужно. Я одна это вижу. В десятку. Ку-ку. На. Ха. Ты-дыш. И они такие, а-дыш. Это еще за лучи ненависти. В каждом из нас целая вселенная. Ну, через одного. Появись ты в другое время, в другом месте. Ну, не повезло. Ой, спать хочется. Я, конечно, не предел мечтаний, но и ты не торт. Смотри на меня, а то конец твоему миру. Ладно, это я так. Хотя все может быть. Ты отсюда? Я путешествую между мирами. Точнее, прыгаю. В общем, ты ничего такой. Я тут хочу кое-что спросить, но сначала согласись. Я просто скажу. Если хочешь взять меня за руку, я не против. Я не таскаю с собой радугу. Двойная радуга. Хипстерша. Да? Ну. Ой, ну я люблю бабочек, единорогов и смотреть на конец света. А то что? О, просто крышу сносит. Ты мне, я тебе?